Когда Умар бин Аль-Хаттаб вошел в комнату пророка, да благословит его Аллах и приветствует, он не увидел шкафа, роскоши. Ничего, чтобы сесть. Ни фруктов, ни десертов, ничего. Он сел на пол и, посмотрев, сказал: «О посланник Аллаха!» Умар бин Аль-Хаттаб начал плакать. Он начал плакать. Он сказал: «О пророк Аллаха! Что у тебя есть?» Пророк, да благословит его Аллах и приветствует, сказал: «О Умар, что заставило тебя плакать?» Он сказал: «О пророк Аллаха! Римский император, персидский правитель, их сиденья, их троны сделаны из жемчуга, золота, серебра и рубинов, их одежда из шелка и золота. В то время как ты, лучшее из творений, избранное всемогущим Богом, посмотри, как они живут, и посмотри, как ты живешь». Знаете, что сказал пророк, да благословит его Аллах и приветствует? Улыбнувшись, он сказал: «Умар, разве недостаточно для нас того, что для нас есть будущая жизнь? А для них этот мир и только этот мир. Это их рай. Пусть он будет у них, мы не хотим его. Мы хотим вечное блаженство, а не временное блаженство. Потому что все это в этой жизни доля наслаждения. Вот и все. И это наслаждение забывается. Как только их один раз погрузят в адский огонь, вот что с ними будет. Одно погружение, вся эйфория и удовольствие этой жизни закончится. Одно погружение в рай, и тяжесть всего бремени, которое было на тебе, о мусульманин, ты забудешь обо всем этом. Пророк, да благословит его Аллах и приветствует, никогда не носил шелк, никогда не носил золото, никогда не одевался высокомерно, никогда не появлялся перед людьми, словно он король, император, даже когда он был абсолютным правителем. И это было обыденно для людей осматриваться вокруг, ожидая увидеть, что он восседает на кресле, на троне, как другие правители. Должно быть, он одет в мантию из золота. Должно быть, на нем какая-то корона. Должно быть, этот человек в окружении прислуги. Но когда они приходили и осматривались вокруг, звучал распространенный вопрос: «Кто из вас Мухаммад? Где он?» Никто не мог узнать пророка, да благословит его Аллах и приветствует, среди его сподвижников. Потому что его одежды, то, что он ел, и где он предпочитал сидеть, никогда не отличалось от других людей. Скажите мне имя хоть одного правителя в мире, подобного в этом. Кто-нибудь из нас, если получим повышение на своей работе, нам дадут маленький офис, и мы поставим большое кресло. Если мы заработаем денег, мы хотим большой дом, хотим большую машину. А пророк, да благословит его Аллах и приветствует, спал на циновке, которая, как эта циновка на полу, сделанная лишь из пальмовых волокон, из высушенной травы. Вот как он спал. На грязном полу, без мебели в доме. И я спрашиваю братьев и сестер, которые слушают меня сегодня: о вы, которые говорят, что они поклоняются Аллаху, пречист Он Всевышний. Вы говорите, что пророк, да благословит его Аллах и приветствует, ваш путеводитель и ваш пророк. Не хотите ли вы быть рядом с посланником Аллаха, да благословит его Аллах и приветствует? Не хотите ли подойти к посланнику Аллаха, да благословит его Аллах и приветствует? Взять и пожать его руку, обнять его и сказать: «О посланник Аллаха, как я скучал по тебе! О посланник Аллаха, как я любил тебя, сколько я читал о тебе! О посланник Аллаха, как я хотел быть с тобой!» Не хотите ли этого? Как бедный человек, он не был богат. Он оставался бедным всю свою жизнь до смерти. Хотя он мог получить богатство этого мира. Его щедрость. Он говорил: что мне до этого? Как-то он увидел богатство и разговаривающих сахабов. Он посмотрел на них и сказал: вот что вы любите, пнул это и ушел сердитый. Как эта Дунья, никчемная.
Как-то он спал на соломенной циновке, пока на его теле не появились следы от нее. И Умар заплакал: «О, посланник Аллаха, постели что-нибудь мягкое, хотя бы что-нибудь мягкое. Я не могу смотреть на следы на твоем теле. Как тебе больно, как ты страдаешь». Он сказал: «О, Умар, что мне до этой дуни? Что мне до этого мира?» Будущая жизнь намного лучше.